Так, всем здравствуйте. Вот такой у нас сегодня прекрасный костер на берегу. Прям такой говорящий костер, который прямо говорит. Трещит красиво, спокойно. В общем, как раньше была передача «Однако», и там ведущий, фамилию забыл, но известный был. И снова здравствуйте. Вот, и снова здравствуйте. Сегодня у нас 1 мая, в самом-то деле, такой праздник, раньше назывался The International Labor Day, международный день, не знаю, солидарности трудящихся, по-моему, он назывался в советское время. В общем-то, это был довольно-таки важный праздник, особенно в русле истории, которую вот буквально недавно мы тоже обсуждали, скажем так. И истории именно связанные с революцией, опять же. Вот. Здесь как вечер, и вдруг в один момент начали летать майские жуки, кстати. Прям удивительный был эффект в какой-то момент. А потом, сейчас вот я их снова не вижу. Интересно. В общем, вопрос к 1 мая очень простой вопрос, на самом деле. То есть вот эта вот солидарность трудящихся, про которую идет речь, она, скажем так, такой важный вообще компонент общественного развития, общественного устройства, скажем так. Потому что когда этой солидарности нет, то возникает что? Возникает то, что возникает. В частности, меня до сих пор вот немножко удивляет вот это вот какое-то игнорирование, что ли, вот это до сих пор некоторые какой-то табу, бан современных элит на вот эти вот, скажем так, коммунистическое прошлое, потому что, коммунистическая идея-то она есть. То есть вообще к истории, если обратиться, к коммунизму относились как к заразе. Зараза, то есть, которая распространяется среди людей, люди заражаются этими идеями социалистическими о том, что вся власть советам, то есть советы, они образованы из рабочих, они, соответственно, и защищают и выражают интересы именно рабочих. Рабочих крестьян так-то. Вот, и поэтому, да, то есть, я не знаю, мне понравилось вот это выступление Хазина в том смысле, что оно было интересное, оно было прям по тему такое интересное про 1 мая, скажем так, где он объяснял, что в самом-то деле раньше был какой-то противовес в виде профсоюзов. Вот, профсоюзы и вот это вот социалистические идеи, скажем так. А сейчас вот профсоюзы не защищают ничего. Это же в самом деле так и есть, потому что вы посмотрите, что у вас профсоюзы много защищают. Сейчас, работники, они защищаются там государством, законодательством, не профсоюзами.
Так что то есть профсоюзы выполняют какую-то такую больше распределительную функцию какую-то. И вообще не очень понятно, нужны ли они вообще, вот эти вот профсоюзы. То есть, скорее это как некий такой атовизм социалистической системы. Хотя, с другой стороны, в капиталистических обществах тоже профсоюзы были. Они, наверное, и сейчас есть. Вот. Но основная цель-то профсоюзов вот была раньше. Это именно защита прав, интересов именно трудящихся так-то. И поэтому, да, наверное, в этом смысле прав Хазин, который как раз вот про это и говорил, что у него там интересные вот какие-то такие вещи он проговаривает. На уровне непонятно, то ли верить, то ли нет. Какой у него уровень абстракции, тоже непонятно. То есть, например, про то, что не первый раз слышу эту идею о том, что, в частности, вот от него уже слышал эту идею о том, что структура общества и экономики становится такой, что этот средний класс, скажем так, если раньше он как-то концептуально создавался, ну, я повторять его не буду, Хазина, но у него основная мысль была в том, что средний класс, он прямо целенаправленно создавался. И это был именно тот класс, который вот такой костяк общества был, который основной масса общества как раз должна была быть средним классом. Ну, то есть это человек с достаточным достоинством, у которого там есть дом, допустим, автомобиль, может быть несколько автомобилей, семья, и все, достаток, все хорошо. Средний класс, скажем так, у которого нормальные доходы, которые позволяют нормально, безбедно жить, там, путешествовать, например, тоже и так далее. Вот сейчас, как я понял, исходя из Хазина, концепция изменилась. Почему, я, честно говоря, как я понял, причины экономические, потому что ранее вот он объяснял, что средний класс, он поддерживался, например, в Америке, вот прям помню, он про это говорил, что в Америке средний класс как раз создавался, держался именно на кредиты, потребительском кредитовании. То есть люди брали кредиты, они брали ипотеку там, и так далее, автомобили. Ну и как бы этот средний класс достаточно благополучно существовал. Насколько я понимаю, сейчас идет отход от этой концепции, потому что, скажем так, направленность американской экономики на вот это вот, как это называется, на монетарность, на финансовые потоки. То есть, когда деньги было выгоднее вкладывать в финансовые институты, которые там, допустим, как-то тоже опосредованно в итоге обслуживали вот этот вот доллар как мировую валюту, это все сыграло плохую шутку с десятилетиями с Америкой и привело к деградации промышленности. Ну, а промышленность, она, вообще говоря, это не просто вот взял и запустил заводы. Это же и кадры, допустим, подготовка кадров. Кадры готовятся не один год. Нужно набрать какое-то нужное количество кадров, там, необходимых, инженерных в частности, каких-то научно-технических кадров, которые там могут обслуживать там сложные какие-то производства, разработку какую-то вести. Вот, эти кадры, соответственно, они в Америке сейчас деградация произошла от этого инженерного образования. Очень много есть тех же иммигрантов, трудовая иммиграция, то есть просто всасывают мозги из других стран лучшие. Вот на этом все и держится. Но по своего образования, хорошего инженерного, научно-технического в Америке-то сейчас нет. Это не моя идея, не мое заключение. Это то, о чем говорят эксперты, о чем тот же самый Хазин говорит. Поэтому понятно, что да, то есть к этому все и пришло, что да, тема этих гастарбайтеров еще тоже
здесь недавно была конференция, там девушка, вот она объясняла в своем докладе, что вот одним из драйверов роста экономики являются гастарбайтеры. Я потом к ней подошел и ей сказал, ну, вы знаете, на самом деле, вот по мнению некоторых экспертов, и вот почему Трамп против мигрантов, против мексиканских мигрантов и так далее. То есть это то, что они, как сказать-то, деградируют систему инновационного развития. То есть работодателю проще нанять неквалифицированных мигрантов, чем вкладываться уже в долгосрок и в реальных вложениях в научно-технический прогресс, в ту же самую роботизацию, например, роботизацию производств. И поэтому, соответственно, да, миграция, вот такая трудовая миграция, трудовые мигранты, гастарбайтеры, это считается такой иглой наркотической для экономики страны, на которую садится, и, и дальше вот на ней она живет, экономика. Но для экономики это, как сказать, очень такой деградирующий фактор, в самом-то деле. То есть экономика упрощается там и так далее, идет инновационность, утеривается, то есть не развивается просто и так далее. Вот, поэтому вот так, к дню трудящихся, скажем так, вот по поводу труда Хазин что-то интересное в самом деле сказал. Что будет дальше, я вот не понял, что будет дальше, какая концепция придет на смену концепции среднего класса. То есть, насколько я понял, там идет такое, что идет коммунализация, то есть это вот общие там автомобили, общие коммунальные квартиры, где живут там по одному люди, допустим, в квартирах без семей. Потому что если хочешь